Всем привет! Итак, друзья, сегодняшнее видео получилось немного спонтанным, потому что, наболело. Хотела снять видео про очередной клевый прожектор от Jongnuo, но решил по-быстрому накатать маляву по эргономической серии клавомышек Surface. Последней каплей была покупка мышки Precision от мелкомягких. Если что, то Precision — это точность на английском языке. Ну да, согласен, все довольно точно. Ну а теперь я расскажу обо всей боли по порядку. Начну с того, что найти по наличию в продаже что клавиатуру, что мышки, особенно в сером цвете, практически нереально. То есть мы тупо покупаем кота в мешке, выбирая все по разноцветным картинкам и отзывам на каком-нибудь Амазоне, либо нерусском ютубчике. И вот теперь смотрите первый интересный момент. Коробка от клавиатуры. Мы видим надпись «Мелкомягкий Surface», а также оформление в сине-белом стиле. Не смотрите на то, что коробка порезана. Она приехала с Америки в таком мега потертом виде. Это open box, то есть типа новая клавиатура, но в открытой коробке. Условно говоря, витринный вариант, потому что новых таких клавиатур с доставкой днем с огнем не сыщешь. Хорошо, поехали дальше. Мышка номер 1. Все та же надпись «Мелкомягкий Surface» и все то же сине-белое оформление. Едем еще дальше. Мышка номер 2. Повторение значка от мелкомягких и все тот же стиль оформления. Теперь идем еще дальше. Ставим 3 коробки рядом и смотрим на изображение. Все, серенькое, все, гармоничное. Ну прямо ути-пути. Ну и, наконец, открываем коробки. И что мы имеем по факту? Тон первого грызуна не совпадает ни с кнопками, ни с серебристым корпусом клавиатуры, ни с ее мягкой подложкой, ни с ее, задом. Но этот грызун, по крайней мере, с какого-то прекрасного далека еще напоминает какого-никакого дальнего родственника. За что этот непонятный окрас ему можно немного простить. Но грызун номер 2 стоимостью 90, евро не имеет ни единого намека на родственную связь с первым грызуном. И уж тем более с клавиатурой, которая стоит, на секундочку, 150, евро. То есть мегакомплект от мелкомягких стоимостью почти в 250 евро является комплектом только на картинке. А по факту это два абсолютно разных, не похожих друг на друга устройства. Великолепно, Microsoft. Возьми-ка с полки пирожок. Ладно, взгрустнули по гармонии, теперь едем дальше. Клавка — это шедевр. Нет, я не шучу. Это реально шедевр эргономики. Несмотря ни на какие ее недочеты, аналогов по удобству просто нет в природе на данный момент. Пробежимся по плюсам. Обычно эргономические клавиатуры имеют довольно большой подъем на запястье, то есть при правильном положении пальцы находятся немного ниже. И поэтому я, конечно же, ломал голову, не будет ли вот это низкое положение подложки, условно говоря, заламывать руки. Но нет, как по мне, все оказалось даже многим лучше предыдущих версий. Дело в том, что руки, в отличие от поднятых клавиатур, не надо закидывать наверх. Здесь вы их как бы просто двигаете между клавиатурой и мышкой. Это, кстати, одна из причин, почему мне не зашел мегаэргономический Precision, но об этом немного позже. Еще один очень важный плюс – организация кнопки FN. Она работает как по нажатию, после чего F-ки переключает на мультимедиа кнопки, так и по удержанию. Так же, как на ноутбуке. То есть здесь не надо переключать никакой тумблер, к которому я так и не привык на Sculpt Комфорте. Еще одна очень приятная мелочь – крайняя кнопка мгновенной блокировки. Как говорится, любителям Win-L посвящается. Собственно, это, наверное, моя первая клавиатура, которой по расположению клавиш, а также их форме, размерам, назначениям и так далее, я тупо не могу придраться. Тут все логично. Также у кнопок очень уверенный ход, короткий и отчетливый. Ошибки при слепой печати сокращаются буквально на глазах. К небольшому недочету можно отнести свечение диодов на капслоке, FN, скролл-локе и намлоке. Они тухнут через некоторое время после прерывания печати, а загораются в момент набора. Во-первых, это немного отвлекает при слепой печати, стреляешь глазами в их сторону, отвлекаясь от монитора. Во-вторых, не совсем понятно, включена ли какая-то из функций по факту, поэтому их иногда приходится перепроверять. Но не нужно было тушить диоды, пусть бы горели постоянно во время работы до того времени, пока клавиатура полностью не заснет. Ну или не тухли так скоро, пока обдумываешь следующее предложение для написания. Я бы согласился лучше немного чаще менять батарейки. Немного о дефектах, которые есть конкретно в моем экземпляре. Изначально не работали 0
и точка на нампаде. Большая печаль для человека, печатающего вслепую. Но это брак. Ладно, проехали. Будем считать, что меня надули с open боксом. Второй нюанс. Вероятно, это касается только моего экземпляра. Клавиатура чуть приподнята в середине. То есть она не идеально ровная. И если по бокам она лежит как прилипшая, то середина немного ходит под правой рукой. Я ее, кстати, пытался аккуратненько выгибать в обратную сторону, но это не помогло. И за год использования она сама тоже не выровнялась. Еще один неприятный момент, который всплыл где-то после 8 месяцев использования. Свистит левый пробел в нижней части. То есть здесь шлепает нормально, а снизу собака начал свистеть. Вы наверняка уже смотрели мои ролики о бесшумных системах и понимаете, как ревностно я отношусь к любому постороннему звуку. Он меня очень напрягает. Следующий, наверное, самый неприятный момент – это мягкая кистевая подложка. Во-первых, она просто офигенная по ощущению. То ли резина, то ли ткань, то ли кожзам. В общем, все разом. Но она очень-очень сильно пачкается. Чем я только не пробовал ее мыть. Но идеально она не отмывается. Приходится чуть ли не заливать ее шампунем, а потом, утрируя, выскабливать грязь ложкой. Ну и спустя год, похоже, есть намек на еще один неприятный момент. В тех местах, где постоянно находится запястье, материал стал как будто немного ворсистее, хотя изначально он был абсолютно гладким. Пока явного криминала нет, но боюсь, как бы еще через полгода-год ситуация не изменилась. Но надо сделать еще сноску на то, что я очень много пользуюсь данной клавиатурой. В качестве недопонимания можно записать еще тот момент, что в клавке нет обычного не блютусного донгла. То есть это устройство не будет работать в биосе. А учитывая ее размеры, далеко не переносного устройства, можно бы было вполне сделать обычное не блютусное соединение приоритетным. Но несмотря ни на какие недостатки этой клавиатуры, я бы все равно купил ее повторно. Повторюсь, как по мне, это просто шедевр эргономики. Едем дальше. Мышь номер 1. Обычный Surface грызун, вернее, чуть лучше обычного, скажем так, полуэргономический, потому что есть еще совсем низкий ноутбучный грызун, точно в таком же оформлении. Ну так вот, вроде как горб у него приличный, вроде как рука должна лечь на мышь полностью, но нет, она на него не ложится. Я грызуном пользуюсь вот в таком вот положении. Это можно отчетливо увидеть по протертой чуть ли не насквозь левой кнопки. То есть я нажимаю не на край, как задумал производитель, а чуть ли не к самому началу кнопки. Поэтому рука у меня устает через некоторое время, и именно по этой причине я решил пересесть на эргономический Precision. Вернее, пытался на него пересесть. Ну и вот теперь ответьте на такой вопрос. Имеет ли грызун стоимостью 45 евро право скинуть шерсть? Нет, ну серьезно. За полгода полинять в 3 местах дядя Билли. Ну возьмите еще один пирожок с полки. Нет, ну серьезно, мне не жалко. Ладно, немножко хорошего. Отменный магнитный батарейный отсек. Как на мышке, так и на клавке. Батарейки можно заменить буквально одной рукой. Также неплохое, скажем так, корректное колесико прокрутки. Правда, ну уж очень громкое, собственно, как и кнопки. То есть они работают, но без благородной отдачи. В целом мышка неплохая, но таких денег она точно не стоит. Если и брать, то исключительно как комплектную к клавиатуре. Хотя, как я говорил выше, они и по цвету подходят далеко не идеально, и облезает грызун как обглодыш. Ну что ж, последняя, главная боль от мелкософта. Мышка номер 2. Эргономический грызун Precision. И здесь я буду больше сравнивать поведение этой мышки конкретно с данной клавиатурой, потому что это главный мой инструмент, и именно к ней привязано все остальное, а не наоборот. Дядя Билли может пока схавать последний пирожок, оставшийся на полке. Итак, как только я получил мышку и у меня под рукой была обычная толстенькая клавиатура, я даже на какое-то время прибалдел. Вроде как рука легла, пальцы на кнопках заняли правильное положение, в отличие от предыдущего грызуна, боковые кнопки расположились ровно по большому пальцу, в отличие от Sculpt Comfort, у которого сенсорная синяя кнопка находилась далековато, до нее приходилось дотягиваться, и я ей вообще не пользовался из-за этого. Кнопки у мышки нажимаются просто божественно, прямо такие богатые воздушные шлепы, а не обычные тык-тыки. Колесико — это отдельная песня.
оно алюминиевое, но за счет ширины и не такой угловатой насечки, как у предыдущей мышки, складывается ощущение, что оно чуть ли не резиновое. Оно буквально парит под пальцем, особенно когда переводишь его в режим неограниченного хода с помощью вот этой дополнительной кнопки. И это не просто финт. В ней на самом деле установлен механический привод, отключающий инерционную прокрутку. Но, собственно, в MX серии от Logitech сделано то же самое. Также этот грызун поддерживает 3 синезубых устройства. Переключаться между ними можно либо по короткому нажатию кнопки, либо установив программу от мелкомягких. Тогда мышь сама будет переключаться на другие устройства при наведении в заранее запрограммированную зону экрана. Опять-таки можно в недостатке занести исключительно синезубую работу. Но в отличие от клавиатуры, этот грызун будет работать в BIOS, потому что его можно подключить к компьютеру обычным микро-USB-шным шнурком. Ну а теперь о недостатках. В начале ролика я говорил, что в предыдущих вариантах клавиатур с приподнятой частью под запястье приходилось как бы накидывать руку сверху. Так вот, в связке конкретно с этой эргономической клавиатурой, за счет того, что у нее такой низкий, чуть ли не нулевой скат, происходит обратная ситуация. Руку надо накидывать на мышку. То есть, если взять ранее обозреваемую мышку с заостренным клювом, у которой проблем в этом плане не было никаких, то здесь этот переход очень ощутим. То есть, рука не накатывает на мышь, а как бы шлепает сверху. Повторюсь, я этого не замечал, когда использовал ее в связке со стандартной клавиатурой. Второй момент по эргономике. Тоже не сразу это заметил, но потом этот момент начал доставлять неудобства. Вот это место между большим пальцем и ладонью у меня постоянно упирается в боковое ребро. Оно расширено в задней части. За счет этого большой палец, который вроде как должен лежать немного под наклоном вперед, лежит параллельно столу. То есть вот на этой части, а не на всей своей поверхности, как было задумано. Еще один момент. В отзывах читал, что мышь за счет соприкосновения контуром практически всей своей поверхности плохо скользит. Как оказалось, это на самом деле так, хотя первое впечатление было обманчивым. Как только я достал ее из коробки, мне показалось, что она чуть ли не от прикосновения мизинца улетала в сторону. Но буквально через 15 минут все изменилось. Кстати, такой же контур и у младшего грызуна, но он тоньше, и грызун сам намного легче, за счет этого его не так стопорит. То есть при нормальной работе это не очень мешает, но если надо сделать какое-то короткое и точное движение, мышь как бы прилипает, ее нужно немного сорвать с места. В целом мышь интересная. Но эргономические мыши, особенно большие и тяжелые, нельзя брать без примерки под свою руку. Конкретно под мою руку она казалась большевата, хотя многие остались ей довольны, поменяв третьего мастера от Logitech именно на эту модель. В итоге идеального комплекта от Microsoft в плане мышки и клавиатуры я подобрать не смог, потому что один грызун слишком прост для этого клавиатурного шедевра, а второй просто сам по себе и никакого отношения к клавиатуре не имеет ни по внешнему оформлению, ни по эргономике, хотя по отдельности каждый из них хорош по-своему. И я вполне допускаю, что кому-то Precision от Microsoft может понравиться больше третьего мастера от Logitech. Ну что ж, на этой ноте я, наверное, и закончу свой клавомышиный диалог. Всем удачи и до новых встреч. Всем пока-пока.